Дуже цікаві гості, і справжні чоловіки з'явились прямо зараз у нашій студії. Це Володимир Тимченко, головний тренер Херсонської області з бойового самбо, і Данил Сумський, та критичний серкісян, спортсмени і безпосередньо люди. Я, я розумію. Я как Владимир тренует, правильно? Нет, я не тренирую их обоих. Это Данила Сумской лично мой ученик, а Миша Саркисян, Саркисяна Миша, он тренировался со мной когда-то определенное время. Я немножко старше его, и потом наши пути разошлись. Он так и остался тренироваться, то есть продолжает свою спортивную карьеру. Ну а я ушел в тренерство и полностью посвятил себя именно этому делу. А почему в свою часть вы, Кожен, из вас убрав самого отца вид спорта? Чем вас Вин так забыл? Ну, Если рассказать про меня, у меня выбора не было. У меня отец спортсмен, то есть он тоже сам занимался. Потом занимался мой брат. И в пятилетнем возрасте меня привели просто в зал, завели на маты. И выбора у меня уже не было. Иши, почему ты убрав вид спорта? Ну, мне с детства нравилось, у меня друг занимался сам и он меня постоянно бросал, мне так интересно было, как он это, это делает. И самому решил научиться. Дальше. Не знаю, но с детства очень сильно просто любил борьбу. И решил попробовать себя в самбо. И занимался дзюдо. Чем самбо отличается от від других видов борьбы? Что такого особенного? Ну, во-первых, самбо было придумано еще в 18-х годах, то есть оно было сделано для спецслужб, то есть солдаты занимались этим видом спорта. И со временем такие люди, как Харлампиев и еще один там, не помню фамилию, да, они в свое время у систематизировали всю эту систему самбо и начали вводить для детей, для, не только для солдатов, эту систему. То есть там были введены такие виды спорта, как дзюдо, на то время монгольская борьба, вольная борьба, греко-римская борьба. То есть там собиралось из всех видов борьбы, которые было на, на тот, момент в Советском Союзе, лучшие из приемов и лучшие варианты. И добавили только единственную одежду, так как в большинство случаев в нашей жизни на нас есть какая-то одежда. И ввели уже тогда самбо на основной постоянном и начали заниматься дети. Им. Тобто були школы, школи, есть і самбо було в свое время національним видом спорту в СССР. То есть большое количество до приходу карате не займало перше місце по количеству У ну, Нас, до речі, є фотографії з різних турнірів. Я вам пропоную їх переглянути і разом з тим поговорити про те, чи є в цього виду спорту якась своя специфічна філософія, можливо, бо ну, існує таке, що там і в карате, наскільки я знаю, там є якась основна ідея. Ну, во-первых, самая главная идея – это ну, дисциплина, как понятно, в любом виде спорта. Во-вторых, самбо, в отличие от других видов спорта, в основном это как большая семья. То есть детям прививается с самого начала, это любовь э, к своим соплеменникам, это дружба, это честное поведение э, на ковре, то есть нет никаких там негативных последствий, там драки и всякое такое. То есть, и, во-вторых, это вид спорта максимально больше для славянских. То есть, если японские там виды спорта, я не буду там называть конкретно, да, они больше да по ту философию, то есть по те принципы. То сам бы изначально делалось как национальный вид спорта, и в нее вводились не только какие-то приемы из разных видов спорта, но еще и саму философию вводилось и с детства закалялась и дух и дисциплина и вот так вот. Наскільки в нашій області розвинутий цей вид спорту? я так розумію, що ви зараз дуже активно докладаєте зусилля для того, аби розвинути його і вивести його на інший рівень? Ну я скажу, що спорт був хорошо розвитий до нас. то есть намного больше, чем мы сейчас пытаемся возродить. То есть наша ближайшая задача, как молодежь, да, как мы, его вот там Миша когда-нибудь будет тренировать, то есть мы пытаемся возродить те а, уже принятые были, да, которые до нас люди сделали. Если раньше секций там было около 20-30 секций, сейчас их на порядок меньше, до 10, то есть ну, тренера есть. И мы, как молодежь, как свежая кровь, да, пытаемся просто запалить огонь в наших тренерах, то есть они нам помогают, то есть есть опытные тренера, заслуженные тренера Советского Союза, мастера спорта Советского Союза, они нам уже помогают для того, чтобы мы это развивали и вносили там информационно, там, в социальных сетях, там, всякими видеороликами, при этом пропагандировали молодежь, то есть мы более к этому привыкшие, да, ну, то есть к нашему времени. На данный момент сейчас вот начался такой большой подъем, то есть был такой период, когда совсем был спад, но где-то начало с 2003 года самбо вот обрела новую жизнь. Сначала это было с приходом нового президента, то есть пришел к нам Владимир Михайлович Шадрин, то есть он внес какую-то конкретность, то есть человек, который занимается этим делом довольно хорошо, то есть он сам любитель просто этого спорта, у него сыновья занимаются этим видом спорта, и он нам построил всю нашу работу, то есть он не влазит как бы слишком да, настойчиво, что вот я президент и делаю только так, как, как я сказал. Нет, он дает полностью власть любому, кто проявляет инициативу. Поэтому и я получил какие-то определенные свои повышения, как главный тренером по боевому самбо. То есть и так всем он дает большую свободу. То есть и Мы начали потихонечку развиваться, открывать, находить новых тренеров, находить новых спортсменов. Сейчас... На постоянной основе у нас проводится много турниров, много областей. Мы пытаемся выезжать на каждое соревнование. Есть да, небольшие недочеты, там, финансирование. Но мы не будем сейчас их затрагивать, То есть это всегда одни и те же проблемы у спортсменов. Это нет денег да, на поездку каких-то соревнований. Но мы пытаемся это дальше развивать и. Ну вот, как-то как вот так. Безперечно, что занятия людини, хобби, работа, оно впливает на внутренний стан. Как на внутренний стан ваш вплинуло саме самбо? Что воно, как спорт изменил ваше життя, Дени? Ну, стал более мужественным, ну, перестал бояться на улицах, там, ночью иногда ходить. Ну, не знаю, характер, оно ну, закаляет самбо, очень хорошо закаляет характер. Ну, для тоже ну, нравится очень самбо. сил Сильный. Ну, я бы сказал, тут, во-первых, это... Всегда нужно, ну, как бы, спортсмен из-за того, что он постоянно побеждает, постоянно борется с какими-то там преградами, с болью, там, бывают такие случаи, там, э, некоторые знают, там, дзюдоистов э, известных, которые боролись, там, на своих схватках, на Олимпийских играх, там, с двумя поломанными руками, с одной поломанной рукой, то есть они это перебарывают. Так же самые ребята сталкиваются с такими трудностями, когда ты уже не можешь, и ты это переодолеваешь, и дальше идешь, идешь, идешь вперед то в итоге получается, что так же самое и в жизни, когда у человека уже потом возникают какие-то трудности да, там, с чем-нибудь, то он их легко переваривает. так. У нас есть примеры, когда приходят детки, да, допустим, ну, или не детки, там 13 лет парень, он там весит больше 110, но благодаря самбо он занимается, занимается, у него все начинает получаться, он в итоге уже становится чемпионом Украины, и он поборол и это свою, ну, как бы, свой вес, сейчас он весит 78, дикие физические показатели, то есть просто человек абсолютно изменился, то есть с одного на другой буквально там за 3-4 года. Так же самое Даня Сумской, то есть он, кроме того, что просто спортсмен, да, выступает, там, призерами Украины бывает по боевому самбо, там, чемпион Украины по рукопашному бою, при этом он сейчас вот недавно начал писать свою музыку, то есть это пусть и рэп, да, ему там смешно, но это музыка, то есть, которую как-то уже люди оценивают, то есть это вполне такая интересная затея. То есть у людей жизнь меняется благодаря самбо, и иногда она в разные стороны идет. Мы продолжаем общаться с херсонскими самбистами про их успехи в этой справе, про то, как развивается этот вид спорта на Херсонщине. Номер студии на зміни 22 48 02, мобильный 095 17 33 895. І ми з вами під час кліпу говорили про те, що сам до сам приходить займатися люди різного віку. А взагалі є якісь обмеження з якого віку, і по якій можна займатися сам, бо можливо, там я не знаю, пов'язано з там з віком, що занадто рано чи вже занадто пізно, чи такого не буває? Ну, во перше так, да. любой, любой спорт, любов він ніколи не поздно і ніколи не рано. Тобто. Есть... Как сейчас происходит, то есть чаще всего сейчас тенденция такая, что приходят взрослые люди, там, которым уже за 40, там, вот бывает, там, ребята приходят за 60 лет, то есть это в основном это бывшие спортсмены, да, которые где-то себя, может быть, не, не доощущают или нет у них какой-то в организме нет, не хватает, наверное, этого адреналина, там борьбы или еще что-то, возвращается. То есть, и вот недавно приходил кандидат в мастера спорта там, по Греко-Римской, то есть вот решил он почему-то сам заняться. Но если мы берем спортивную составляющую, им на серьезные соревнования, да, и через серьезно выступать, то в основном, в основном, то есть это почти 90% случаев это 30 лет. В 30 лет ребята заканчивают, переходят либо на тренерскую работу, либо уходят в мастера. То есть мастера это соревнования для мастеров, то есть людям, которым уже за 30 и так далее. Их развивают, разбивают по возрастным категориям, ну и у них там уже своя борьба, за это не дается никаких там званий, но они там продолжают бороться и до самой старости. Но если мы берем да, там чемпионаты Украины и все остальное, то это до 30 лет в основном. А начинать нужно, ну я думаю, с 5 лет, ну можно даже и с 8. Почему? Потому что ребенок развивается, то есть в основном, то есть до 8 лет, мое такое мнение, нужно развивать общефизические качества да, и, и гибкость. То есть это, гимнастика – это одно из самых хороших таких вот школ. То есть мы, допустим, у себя на тренировке детки, которые ходят у нас до 8 лет, мы им вводим какие-то элементы борьбы, но в основном это гимнастика. То есть для того, чтобы дети развивались, потому что загружать их какими-то определенными бросками там, или техническими действиями, или ударами, то есть это ну, немного неправильно. І у нас є шматок відео з змагань з того, як спортсмени намагаються побороти один одного. Ми його зараз побачимо. І мені б хотілося, щоб ви прокоментували те, що ми побачимо. Бо дуже нам важко людям, які не займаються спортом, зрозуміти, що відбувається. Да, от це от зараз на відео якраз по-моєму Даня да, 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 Даня Сумської в красном, красном, Да. І це э, чемпіонат Херсонської області по бойовому самбо. То есть это впервые я проводил этот чемпионат. То есть для отбора более сильных и потом на, в дальнейшем на поездку на чемпионат Украины. Это было проходило в ДКТ. То есть Даня на данный момент, наверное, понял, что он более сильнее в ударной технике со своим оппонентом. То есть я не стал даже с ним бороться, он стал просто его как бы бить и в итоге победил, победил и одержал победу. Став, став тогда первым на этих соревнованиях. Насколько я понимаю, что и разные техники, вот вы сейчас скажете, такая-то ударная техника и иначе. То есть вообще самбо, да, есть самбо спортивное есть самбо боевое. То есть вот на данный момент это боевое самбо, то есть разница в нем небольшая, это одна система, только есть подразделы. Самбо спортивное, где только люди борются, есть самбо боевое, где люди могут наносить удары. То есть оценивание этих всех элементов такое же, как и в спортивном, но только можно бить руками, коленями, головой, руками. И так же само бросать человека на помост, да, находиться сверху него. И можно его также само добивать. Опять же, любой частью тела. То есть он более такой жестокий вид спорта, да, такой более уже боям без правил, но он, в пример, то есть у него там есть определенные правила, то есть никто никого не забивает, но это именно боевой раздел. Насколько я знаю, в Березне ведь будут смагания, а в Херсоне все украинские с боевого самого, правильно? Да, это будет кубок Украины по боевому саму между 2000 и 2001 году. Это будет 18 по 20 Значит, как получилось, так что нам дали этот турнир, то есть мы его просили около двух лет, то есть на национальной федерации, и нам постоянно отказывали. И последний по было, это у нас был проект «Активные граждане в Херсоне», в котором я принял участие. Смысл этого проекта был в том, что люди получают определенное финансирование под свои проекты. Они должны быть социальны. То есть я предложил просто провести турнир, и как раз этот турнир, который только что был, вот как раз он был в моем проекте там. И мне, от активных граждане, я, я выиграл этот конкурс, да, и Британский совет, который находится, ну, британский совет как-то выделяет деньги в Киев, и тот распределяет на, нуж, на, на нужные проекты, которые выигрывают. Да. И они выделили деньги на эти соревнования. Мы закупили за них медали, грамоты, аренду этого помещения, которое там было. И мы провели эти медали. И ввиду того, что этот проект очень хорошо удался, то есть все, что мы там предоставили Британскому Совету, очень подошло под их несоциальный проект, потому что мы там задействовали и восток страны, и многие областях, которые не могут принимать сейчас участие. И мы под это договорились с Владимиром Михайловичем, с президентом Федерации, о том, что мы хотим эти финансовые деньги, опять сделать проект и опять попросить Британский совет поддержать его. И они поддержали. То есть у нас был какой-то финансовый подспорье провести этот кубок. И уже на конференции в Киеве в январе я лично там был, уже все проголосовали единогласно, вся Украина за то, что провести у нас кубок. И для нас это большая честь. То есть мы надеемся, что мы проведем его на, на достойном уровне, так как мы должны развиваться. И кубок Украины, он не проводился практически 30 лет впервые для нас, мы даже не родились в то время, да, это как бы серьезный шаг в будущее. Кто будет представлять их Херсонщину? Херсонщину будет представлять много клубов, школ спортивных. Но в основном я сейчас всех фамилий не назову. Я знаю Панич Евгений, Шадрин Назар, Сумской Даниил, Молодимов Алексей. Ну это вот так вот бегло быстро, вот могу так сказать, все эти вот ребята. И результаты мы надеемся на то, что они все займут, конечно же, первые места, то есть дома, в родные стены, и, как говорится, дома все помогает для того, чтобы победить. Я вам дякую, маю надію, так і буде, що кожен отримає своє своє перше місце. Бажаю спортсменам успіхів у спортивній діяльності, вам успіхів як тренерам, щоб ваші спортсмени все-таки перемагали і займали перші місця. Дякую, що сьогодні прийшли до нас. Спасибо. І я хочу нагадати нашим глядачам, що сьогодні ми говорили про самбу у Херсоні з Володимиром Тимченко, головним тренером Херсонської області з бойового самбу та Данилом Сумським. та... Мишу Саркисяну. Мы Ми обовязково с вами побачимось, про те уже завтра о 16.15 на телеканале Скифия. Тож, до встречи!